На конкурс дети читают стихи Корсун Глеб, 4 года. 9 мая, восторги и бой, поздравить тебя с Днем Победы позволь. Сиень, висни, яблонь, брызнули цветом, всем, кто воевал, благодарен за это. Счастливое утро, чудесный подарок. А нет, и один на фронте удар. Земли смой, с неба пригнай врага, и всем память о предках светля и дорога. Пускай на минуту умолкнут все дети, и в память о них зажигаются свечи.